Короче, мы поехали в гостям, и ты будешь оставаться дома. Смотри, чтобы ничего не произошло, хорошо? Хорошо, я уже понял, давайте. Так, надо позвонить своим друзьям, чтобы устроить свою ночевку пижамную, но без разницы. Привет. Давай мы будем встречать вообще-то в пижамном вечеринке. Там многие знакомцы, наши друзья. Ты будешь вообще прийти? Хорошо. Ребята, а давайте вызывать Чарли. Ну, ладно. Ну давайте. Ну ок, давай вызывайте Чарли. Чарли, приди. Ну и что? Там ничего не такое делать. Все всякое хамство. Кто там был? Я пойду посмотрю. Хорошо. Эй, есть кто-то? Кто есть? Ай! Ребята, а сколько уже панды не было? Панда не было уже 5 минут. Надо пойти посмотреть. Давайте все вместе пойдем. Окей. Окей. Блин, я нифига не вижу за темноты. Ой. Чё за... Ой. Чё, да кто здесь, ё-моё? Ай! Что за место? Я не понял. Всем здрасте. Вы находитесь на здании по названию «Черный лес». Это игра, которую вы должны выживать. Первая игра будет называться «Прятки». Если вообще-то вы успеете спрятаться, то вы будете в игре. А если вы не успеете спрятаться, вы будете убиты. Иначе... Надо спрятаться. Но куда? Человек по названию Панда. Что? Вы не спрятались. Ой, нет. Мне конец. Каин, а где панда? Я не знаю, где он. Я, правда, его не видел. Кажется, я его уже вижу. Нет. Что делать с этим? О, придумал. Лисички, скинь эту петарду вообще-то в эту бочку. Хорошо. Почему? Вот. Я давно хотела сказать. Но знай, что я тебя люблю. Ну и я каждый раз я тебя убиваю. Все равно я люблю тебя. Просто знай это. От янтарных слез утрет заботливый олень. Я только там, Вам уже идти уже где ты домой. порой Там на дверь глядишь с надеждою. Лиснички, пошли. Как Нам уже ребенок пора свет идти домой. ворой. Темнеет уже. И как ребенок Хорошо. свет ворой, ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод.
Лисички, нам нужно поехать в больницу. Давай поедешь с нами в больницу, чтобы ты кое-что увидел, кое-что хорошее. Хорошо? Хорошо. Привет, ребята. Панда! Панда. Пошлите погуляем. Пошли. Пойдем. Пошли. Ну, короче, было найс. Найс. Ага. Да-да. О, смотри, смотри, самолет. Где? Ах ты шут. Ну, панда, за здоровье. Спасибо.